привет! Вы на канале «Живу в Вьетнаме». Я Наталья. Да-да, на той койке лежала именно я. Вот Бублик, кстати, просили снять. Вот Бублик. Что случилось, сейчас расскажу. Сейчас выхожу снимать контент, потому что 3 дня не работала. Бусинка, бусинка моя, очень мой сладкий. Его все время спрашивают показать, а он сидит, страдает у окошечка. Ладненько, выхожу, я сейчас поснимаю. Очки надо из моей коллекции взять. Какие мне очки взять сегодня? Вот эти, наверное, серенькие. У меня вот, видите, очков здесь много всяких. Полочка. Полочка не моя, хозяйская. Здесь в основном хозяйские все вещи. Завтрак мне принесли. Кокос, бананы, папайю. Я не завтракала. Пойду на голодный желудок. Вот картины мои. 2 закончила, вот эти девушки. Ну, они практически проданы. Вот. А вот эта картина Будда недоделана. Еще я ее дорисую. И не знаю, буду ли я продавать. Она такая не очень позитивная, такая немного депрессивная получается. Вот. Но она мне нравится именно своей монохромностью. Будда, из головы Будды растет, ну как бы сливается с Буддой дерево. Дерево, видимо, бодхи. Очень красивое, такое ветвистое, но его пока еще не видно. Но потом я его доделаю. Голова Будды как будто бы тоже сделана из дерева. Вот здесь у меня хозяйские китайские тарелочки. Надо их помыть. Сюжеты из какой-то жизни китайской. Вот. Хозяйка, видимо, увлекается каллиграфией. Не знаю, сама написала эти вот картины. Ну, это каллиграфия. Здесь что написано, я не знаю, потому что, ну, вот здесь это явно по-китайски написано или на каком-то древнем языке. Здесь тоже непонятно. Вот. И здесь еще есть у меня одна картина. Над холодильником висит. Сейчас я корнфлекс уберу. Вот. Здесь дракон. То есть здесь зашифровано слово дракон. Я сейчас выхожу на улицу. Куда пойду, пока не знаю. Сейчас выйду и придумаю, куда мне идти. У меня здесь подружка, птичка. Сейчас я вам покажу. Бублик сразу занервничал. Мама, ну куда ты без меня, мамочка? Мамуля, ну куда ты, мамочка, возьми меня с собой. Зайка, я приду, и мы с тобой пойдем. Все, обиделся. Вот. У нас здесь квартиру ремонтируют уже месяц. Не ремонт, полностью переделать, сделали из квартиры аквариум. Сеточка наверху. Это хозяин квартиры прошел. Не буду его показывать, может, ему не хочется, чтобы его видели. Вот такую вот квартиру. Быстро, они так быстро ремонтируют, они быстро так делают все. Здесь вот когда-то был старый убогий балкон, его снесли к чертовой матери и сделали вот такое вот панорамное окно. Там тоже посносили все. Ну, у меня здесь шнур мешает, я не могу пройти показать, но кондиционер в потолок вот такой модный монтировали. Вот, не могу показать, потому что не перепрыгну через этот шнур. Пол плитка, стены плитка, все в плитке, абсолютно все в плитке. Встроенный шкаф с розетками вот сделали. Ну вот мои вот эти 2 картины, которые девушки такие, скорее всего, пойдут вот в эту квартиру. Вот. Квартира получилась, прям увеличилась прилично, как квартиры маленькие. Вот. Единственное, что мне здесь не нравится, что он вот там в спальне, я не знаю, видно или нет. Видите, рамы окон и вот эти дверные проемы, они
Что ты купил? Темные, подожди. Мне кажется, что лучше, если были бы рамы белые все-таки. Ну, не знаю, на вкус и цвет, потому что здесь вот серые, они как-то вписались, потому что серый шкаф, серые рамы, все открывается, раздвигается. Вот, а там черные, ну, не знаю, мне кажется, как-то скрадывается пространство, но это мое личное мнение. Здесь вот тоже все поменяли, это, ну, окошко в туалет. Здесь было такое страшное, ну, такие как квартира была обычная, и вот такую дверь сделали. Там на полу палубная доска, и здесь, говорят, будут цветы, как типа зимнего сада. Но у нас зимний сад — это летний сад круглый год. Ну вот. Кстати, Рилс с этой стройкой прям очень хорошо зашел. Прям стал вирусным. Люди смотрят. Ну, конечно, интересно, как в других странах делаются ремонты. Сниму Рилс тоже здесь, в этой квартире. Вот. Ну, иду дальше. Иду к птичке. Что ты купил? Что купил? Нет. Вот птичка. Эта птичка называется бамбуковая кустарница. Но так как там сейчас сварка идет, может, меня не слышно, она очень любит кузнечиков, сверчков. Сейчас покажу, как она их кушает, если поймаю. У нас здесь есть банка с кузнечиками. Но они все время убегают, эти кузнечики. Их поймать очень сложно, они очень прыткие. Я попробую одного поймать. О, поймала. Вот кузнечики, вот такие страшные. Смотрите, как она их любит. Слопала. А водички налить ей надо. Пить. Зачем? Толик такой, зачем ей водички? Налейте ей самогону, налейте ей рому, налейте ей самогону этой птичке. Ага. А Саша все ходит, подглядывает, завидует, наверное. В красивой квартире. Ну что, птичка, еще одного? Еще кузнечика тебе поймать. Это называется сирора. Саша, сам ты Сережа. Да. Да здесь уже и кузнечиков не осталось. Саша, а нету кузнечиков? А, есть. Ай. Поймай мне одного хотя бы. Одной рукой неудобно. Блин, не могу поймать одной рукой. Они в бачке сидят в таком большом и все время убегают от меня. Ну все, попрятались, не могу поймать. Ладно, пойду я. Работать, Толик, работать. В отличие от тебя, некоторые работают. На орхидею завтра едешь? Едем. Самогону я налил. Я тебе дам самогон налил. Вот. Никакого самогона. Сухой закон. Запрещаю. У нас вот офис здесь, видите. Турист Вьетнама. Там я уже снимала. Все, я пойду погуляю. Так вот, что случилось, как я попала в больницу. Предыстория достаточно смешная. Я дня 4 подряд чихала. Просто чихала как ненормальная. Видимо, какая-то аллергия, может, что-то зацвело. Причем чихала я не одна. Еще чихал Сашин сын Хай. Ну, в общем, мы с ним на перегонки чихали. А вы знаете, на самом деле, один раз чихнуть — это по приколу. А когда ты это делаешь постоянно, как каждую там минуту, каждые 2 минуты, вообще это очень неприятно. Ну, в общем, мы чихали, явно какая-то аллергия. Я начала пить супрастин. А супрастин на меня действует просто, он меня прибивает
ужасно просто. Вон боржоми. Водичка боржоми. 30 донгов бутылочка стоит. Вот. В общем, короче, я очень-очень-очень много спала. Вот. Но даже, мне кажется, это не имеет к делу отношения. Но суть в том, что в какой-то момент вечером, это было позавчера, да, позавчера, сегодня у нас 20, да, сегодня 20 января 2024 года. Ну, в общем, короче, в какой-то момент вечером я чихнула, и у меня жутко закружилась голова. Просто вот комната вокруг меня начала летать, вот как вот вертолеты, да, бывают у пьяных людей. Вот только это прям вот очень быстро, очень явственно. И прям вот, ну, устоять невозможно. Я присела, подождала, пока у меня это состояние пройдет. Но явно это связано с чихом, что-то я там, короче, спазм какой-то случился. Но обычно такие вещи, они быстро проходят. А тут нифига не проходит. Перестала кружиться голова через какое-то время, но я чувствую, что мне плохо, просто вот реально плохо. То есть я понимаю, что я вот просто на грани потери сознания. Я дошла до вот, где птичка, да, до соседей. Я говорю: ребята, у меня прям очень кружится голова. Ну, они мне что-то там виски потерли, что-то там какую-то эту мантру произнесли. Вот, и все, я говорю: ну ладно, вроде как получше. И пошла. Дошла до дома, опять до своей квартиры, и смотрю, мне опять плохо становится. Ну и я к ним пошла, я говорю: отвезите меня в больницу. Я говорю, потому что я так понимаю, что это не пройдет. Ну, в общем, короче, меня отвезли в больницу. Там сразу на меня нацепили мониторинг, электрокардиограмму сняли, что-то еще там, успокоительное дали, потом от давления дали, давление скакануло 160 на 110. В общем, короче, и поставили мне капельницу с каким-то хлоридом чего-то. Но то ли, говорит, это типа изотонический изотоник для поддержания, так сказать, сосудов башки, головы. Вот, в общем, короче, мне от этой капельницы стало еще хуже. Я полкапельницы прокапала, им кричу: я больше не могу, мне изнутри холодно. Руки, ноги дрожат. Они говорят: нельзя снять капельницу, будет еще хуже. Еле я эту капельницу дотерпела, еле-еле. Вот. Потом показания сняли. По сердцу вроде все нормально, по голове вроде тоже. Но сказали, что спазм сосудов на фоне стресса, на фоне нервов. Ну уж какие у меня тут нервы, я не знаю, на курорте, да. Представляете, какие бы у меня нервы были там, в России, если уже здесь мои нервы не выдерживают. Вот, ну, в общем, короче, меня отпустили домой, и после этого я ровно 2 суток, вчера и позавчера, да, я просто проспала. То есть я спала, не просыпаясь. Я просыпалась на 5 минут, доходила до туалета и снова ложилась. Меня так прибило. То есть вообще я не могла проснуться. И чих прошел, кстати. Чих через какое-то время прошел. Сегодня я уже не чихаю, все нормально, и уже не пью супрастин. Какая прелесть. Ой, сплющило-то прям как меня. Грустненький такой. Смотрите, все веселенькие, а этот грустненький. Китайский автобус. Может, с китайскими туристами, может быть, с корейскими. Ну, в общем, короче, благополучно меня отпустили домой. Вроде сейчас все нормально. Голова не кружится, не болит. Но какой-то первый звоночек, такой осадочек остался, ну, не то чтобы неприятный, а такой, знаете, страх какой-то появился. Здрасте. Некоторые местные делают вид, что меня не знают. Это Виталий Кайтер. Вот. Ну, в общем, короче, такой появился какой-то осадочек.
страх. Может быть, это временно, может быть, такая, знаете, психологическая просто такая какая-то, какой-то психологический момент. Вот кажется мне, а вдруг опять вот такое со мной случится. Ребята, счет, который мне дали после этой больницы, составил 728 донгов. Это примерно $40. Нет, 35 долларов составил счет, значит, за мое лечение, капельницу и все такое. Ну, огромное спасибо вьетнамцам. Во-первых, в больнице врач говорил на чистейшем русском языке. Честно говоря, я когда услышала, что со мной разговаривают по-русски, я обалдела, и мне стало легче намного, потому что я очень переживала за то, что они меня просто не поймут. Просто узнать, что со мной случилось, будет достаточно сложно, потому что, ну, сложности перевода. Вот. А тут говорил со мной на чистейшем русском языке, учился в Москве. Это я была в ВК-госпитале, который здесь в центре, на 3-й улице находится. В общем, как бы, по моему мнению, он делал все правильно. Просто все правильно, придраться не к чему. И все назначения были прям вот то, что мне надо. Я дошла до такой небольшой улицы. Сейчас покажу, где я нахожусь. 3-я улица, Винком Плаза, вот напротив. Большой Винком Плаза. Меня очень часто спрашивают про магазины, где чего купить. Здесь очень много стоковых магазинов. И вот напротив Винком Плазы, вот эта маленькая улица, тут буквально, 150 метров, это все стоковые магазины. Я сейчас зайду, надеюсь, мне разрешат поснимать сумочки по 50 тысяч донгов. Всякие а-ля Шанель. Девушка уже для меня открыла. Но такой, конечно... Ой-ой, кто это бежит? Пудля прибежала. Джинсы. Кофточки по 50 тысяч донгов. Ну, считайте, 50 тысяч донгов это $1,5. Нет, $2. Нет, $2 и один маленький хвостик. Окей? Так. Ну, окей. Снимаю сама в тапках. Босиком. Ну, можно. Вот, и здесь, если очень хорошо покопаться, если просто прийти и вот копнуть, здесь можно найти брендовые вещи. У меня Аня таким образом здесь нашла Майкл Корс футболку, платье Гуччи нашла. Ну, в общем, здесь надо просто копаться. Конечно, здесь много и отстоя. Это не секонд-хенд. Это вещи не ношенные, это вещи новые, но это прям старые какие-то коллекции, и размеры здесь очень маленькие. То есть, если вы 42-го, 44-го размера, вы здесь что-то себе найдете. Если вы больше, то... Ну-ка, сарафанчик. Если вы больше по размеру, то нет, здесь, конечно, такого нету. Но вот я вам говорю, что дочка у меня, когда здесь жила, она периодически захаживала вот в такие вот магазины. И здесь их вдоль этой улицы прям почти Dior. Серьезно вам говорю, что вот среди этого хлама можно найти очень-очень брендовые вещи. Как ни странно. Вот это что у нас? Вот. Ну и ценник разный абсолютно. Давно хотела поснимать вот такие вот отстойники. Ну, то есть вот заходите и начинаете копаться. У них и купальники очень приличные бывают. Вот, поэтому обувь. И я думаю, что здесь даже и торговаться можно, потому что это такой вот слив-сток. Пойду дальше. А вообще с вещами здесь все хорошо. Вещей очень много, на разный вкус, на разный кошелек. Хотите подороже, хотите подешевле. Сейчас еще в парочку магазинов зайду. Так, это у нас аксессуары к телефонам. Спрашивали всякие чехлы, наушники.
Чехлы, наушники к айфонам, всяким, починяем телефоны. В общем, короче, сюда можно прийти, вам все починят. Зарядки вот эти, которые бесконтактные, ну и все такое. Планшеты, чехлы к планшетам. Это тоже здесь, на этой улице. Так, пошли дальше. Ой, какая полосатая собака. Тигроподобная. Она давно уже здесь живет. Я еще с Бубликом, с маленьким гуляла. Так, здесь это агарвуд. Это, господи, забыл, как он. Сандал. Всякие сандаловые... Ой-ой-ой. Смотри, что творится. Этот магазин больше похож на антикварный. Здесь сандаловые браслеты. Это очень дорого. Это они не на меня. Это они не на меня. Это они друг на друга. Смотрите, какие рога там наверху висят. Очень дорого стоят сандаловые браслеты, там от $200 ценник. Они всегда вот в таких коробках, потому что это пахнущие, сильно пахнущие. Ой, это они не на меня, это они что-то между собойчик устроили. Вот. И всякие тут нетские, костяные. Если хотите... Да, замолчите, меня не слышно. Всякие нетские, если кто-то хочет делать подарки, допустим, своим знакомым людям, сюда можно зайти. Здесь очень необычные вещи, камни, сандаловые благовония. Стоит очень дорого, 6 миллионов. 6 миллионов это получается $250. Вот такая баночка $250 стоит. Спасибо, что свет включили. Вот. И кусочки сандала. Сандал индийский, сандал вьетнамский несколько различаются. Сандал индийский, он более пахучий, используется для погребальных костров. А щепочки сандала, вот это четкие сандалы, конечно, очень хочется, но 12 миллионов. Вот такая, это 12 миллионов, 15 миллионов, это... Значит, 12 миллионов это получается, так, 15 миллионов это $600, 12, соответственно, ну, конвертер возьмите, конвертацию посмотрите, 12 миллионов это, так, 300, 400, $500, да, $500, ну, примерно, плюс-минус километр. И вот так выглядит сам сандал. Со мной кто-то спорил, говорил, во Вьетнаме нет сандала. Ну, здрасте, как это нет сандала, если даже башня Агарвуд центральная, наш знаменитый лотос, это росток сандала. Вот так он выглядит, он как будто бы изъеден, немножко отсвечивает. Я сейчас вот так встану, вот так отсвечивает витрина. И это очень-очень дорого. Очень такой антикварный магазин. Здесь еще вот в таких тубах эти сандаловые палочки, сандаловые благовония. Вот 9 миллионов четкие. Это, считайте, так, 9 миллионов это 350, 400, $350. Ну, это опять я очень приблизительно, но суть в том, что это очень-очень дорого. Очень дорого. Все это в витринах, все это за стеклом, потому что если это хранить не за стеклом, это выдохнется. Вот. Экскурсию по сандаловой лавке. Ну, что ты ко мне пристаешь? От меня собакой пахнет. Вот. Вот такая вот лавка. Для тех, кто любит дорогие подарки, украшения, для тех, кто любит дорогие сувениры, вам сюда. Это напротив Винком Плазы, вот написано 23-25. Лавка Агарвуд. А дальше опять стоковый магазин. Детский. Детский стоковый магазин. Детскими вещами очень многие интересуются. Здесь есть магазин Густаво Гана.
Вот детский магазин Густаво Гана. Вот здесь вот тоже такой стоковый фирменный магазинчик. Тоже сюда можно зайти. Потому что прям вот каждый второй... Вот, Майкл Корс, видите? Майкл Корс туфельки. Майкл Корс. Вот, Майкл Корс. И так что здесь можно тоже для детишек, для своих что-то подобрать. Вещи необычные. Смотрите, какой симпатичный песочник. Песочник китайский. Стоит 195 донгов. Или 100 юаней. Может, у кого-то есть юани. Вот. Очень симпатичные вещи. На все возраста. Не буду озвучивать прям все цены подряд. Потому что на это уходит очень много времени. 185 тысяч донгов. И это примерно 7, плюс-минус 7 долларов. Ну, туфельки всякие. Спрашивали недавно для бэбиков обувь. Вот маленькие размерчики, вот маленькие размерчики. Хорошие. Не знаю, со ступинатором они или нет. Всегда мамашки просят, хотят купить обувь со ступинатором, чтобы ребенку было удобно. Вот, ну, не знаю, не могу вам сказать. Вон какие сумочки. Мимимишные. Ми-ми-ми-ми-ми. Ми-ми-ми-ми-ми. Вот. И такой вот магазин стоковой детской одежды. Вот здесь вот на 4 годика, на 3 годика. Прям написано на 18 месяцев. Всякие маечки. Найдете в этот магазин очень легко. Пахнет здесь приятно. Какими-то пудровыми духами. То ли от девочки, то ли от вещей. Я вообще люблю пудровые. Мне дочка сказала, после того, как я побывала в больнице, дочка сказала: мама, тебе надо на шопинг, вот, и сразу все пройдет. Купи себе духи хорошие, французские. Ага, а где их здесь купить-то? Сори, а где их здесь купить хорошие французские духи? Это только в Duty Free. Не знаю, с чем вот этот магазин, что-то местное, национальное. И там, по-моему, еще один магазин есть. Или это кафе. Закрыта половина магазинов. Сегодня выходной. Вроде бы как. Это кафе. Ой. А это конкурентка пошла. Пегасовка. Пегасовка пошла. Вот. Ну что, пойду дальше. Кафе. Наву. Вот. И дойду туда до лоджии. И буду уже разворачиваться. Вот. Первый день я вышла на улицу за 3 дня, первый раз. И мне так немножко не очень. Вот, сейчас вам еще оптику покажу. Тоже очень популярный вопрос. Спрашивают оптику. Это тоже здесь, на этой улице, на маленькой. Сейчас мы дойдем туда. Если они работают, я зайду, поснимаю. Там не дешево, но там можно сделать, посмотреть свои глаза. То есть там есть аппараты, которые вам рецепт, да, чтобы выписать. Надо знать, какое у вас зрение. Здесь спортивный магазин. Всякие прибамбасы к спорту. А здесь все купаются вот в таких вот поясках. У меня тоже такой есть. Вот. Это как там, если вам лень дрыгать ногами в воде, то, значит, можно купить вот такой пояс, и он будет вас держать на плаву. А вот обручи для халахуп, это раньше называлось, обручи, чтобы крутить, они здесь вот такие. Они внутри бамбуковые, и сверху вот такой изолентой замотаны. Я пробовала такой крутить, не круглый, не вот такой круглый, да, как мы привыкли, а вот такой. Это жесть. Это жесть. Вот. И там дальше всякие спортивные вещи. Это тоже здесь. Почему-то... и бодиборд. Это для детей купаться. Вот. Так, это тоже сандаловые, но попроще лавка. Здесь это называется Янсао. Это ласточка.
Вон, видите, наверху написано Йен Сао и нарисована ласточка. Это продукция ласточкиных гнезда, ласточкиных всякие там переработка ласточкиных вот этих вот всех витаминчики делают, добавки делают, всякие. Показывала, я даже в шоуруме была. И это все полезно для человеческого организма. Все это можно пить. В общем, БАДы из ласточкиных гнезд. А здесь, по-моему, тоже Йен Сао. Йен Сао переводится просто ласточка. Да? Я знаю название некоторых птиц по-вьетнамски. Вот пляж Хонко, куда у нас завтра будет экскурсия, называется это цапля. Хонко это цапля. Или Хаяо это чайка. Так, вот здесь тоже какие-то подчинялки. Непонятно, подчиняют или продают. Здесь чехлы для камеры, стреноги. Еще здесь, знаете, что есть? Здесь есть... Вот, карты памяти есть, есть насадки на телефоны. Он спрашивает, может ли он мне чем-то помочь. Слава богу, я пока нигде не сломалась. Вот. Если кому-то нужно, вот карты памяти на 64, на 16, на 32 гигабайта. Батареи. Окей. Я уже все сняла, ты мне сейчас только заявляешь о том, что я не должна снимать. Но я не снимаю. Потому что, скорее всего, ворованные. И вот оптика. Прямо напротив входа в Винком Плазу. Вот, прямо напротив входа в Винком Плазу. Магазин оптика. Здесь можно проверить зрение. Я начала говорить, цены не дешевые. В среднем оправа получается где-то, если с диоптриями... Hello. А если с диоптриями... Ой, привет, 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 привет. Если с диоптриями, где-то под миллион получается. Оправа миллион это 40 долларов, вот так вот. Ну, опять, примерно говорю. Но они здесь нормально делают, и стекла не выпадают, не выскакивают. Я здесь сама проверяла себе зрение. Вот на таком аппарате мне проверили. Девушка замерзла. Она спрячется, замерзла. Вот. И очки я здесь не покупаю, потому что я очки заказываю в интернет-магазинах. Вот. Но если вам нужно срочно, то можно прийти сюда заказать. Вот, спрашивают оптику. Это я рассказала, это я рассказала. Вот. Ну что? Знаете, стою на перепутье трех дорог. Вообще уже хочется кушать, потому что я не завтракала. Сейчас там светофор переключится. Как правильно говорить, переключится или переключиться? Светофор переключится или переключиться? Нет, все-таки переключится. Так. Иногда такие, когда говоришь, что-то рассказываешь, такие смешные слова вылетают. Они же не задавят меня, мерседесы же они не давят. Вот. А здесь в Винком Плазе, в принципе, ни о чем. На третьем этаже здесь неплохой магазин Медикер с косметикой. И с лаки, косметики, вот такое вот все, полумедицинское. Потом здесь открыли какое-то кафе. Раньше здесь был типа института красоты, где прижигали всякие бородавки. А сейчас здесь сделали вот такое вот кафе, стильное и пустое. Вот. Я с собой вышла, не брала ни денег, ни кошелек. Ну, вообще ничего, короче, не взяла. Это
кафе, которые здесь очень распространены, и я никогда не могу произнести правильно. Называются они, ну когда высокогорье, если правильно, да? Highlands. В общем, короче, вот такое кафе. Много лет тренирую название этого кафе. И никак не могу вытренировать. И много народу. Посмотрите, время-то уже как бы не совсем самое раннее утро. Народу много. Вот. Ну что, друзья мои, желаю всем выиграть вот такую Мазду. И на этом заканчиваю свой репортаж. До новых встреч. Всех целую. Пока-пока.